Combien de temps avons-nous à passer Pendant une heure. ensemble? 1 heure. Pendant une heure. Formidable. Oui. Bon. Et donc, nous Мгм. allons parler de l'hypnose humaniste, de savoir comment est-ce que fonctionne l'hypnose humaniste. Мгм. И сегодня мы с вами поговорим о гуманистическом гипнозе. Bien. Pour ça, on va aussi avoir besoin de savoir si vous savez ce que c'est, l'hypnose. И, и для этого нам еще необходимо знать, знаете ли вы, что такое гипноз? Donc, nous allons aborder tous les points pour être sûr que tout le monde comprenne bien. И мы с вами затронем различные пункты, чтобы быть уверенными, что все хорошо понимают, о чем идет речь. Bien. Alors, d'abord, je vais avancer un petit peu la présentation. Мгм. Прежде всего, Donc, d'abord, l'hypnose humaniste, c'est une nouvelle forme d'hypnose. гуманистический гипноз– это новая форма гипноза. Voilà. La manière de faire de l'hypnose existe depuis très très longtemps. Способы гипноза существуют уже давно-давно, Donc, c'est quelque chose de, de rare de découvrir une autre façon de faire quelque chose d'aussi ancien. и достаточно редко сегодня можно найти какое-то занятие, которое бы было таким же древним, как и гипноз. Hmm. Je vous expliquerai tout à l'heure qu'est-ce que c'est que ça a de spécial, l'hypnose humaniste. И сегодня я вам объясню, что же такого особенного есть в гуманистическом гипнозе. Voilà. Rapidement, pour résumer, ça va être de mettre la personne dans un état modifié de conscience, mais Если par говорить, мгм. если davantage de говорить conscience. Если говорить коротко, то это такое приведение человека к измененному состоянию сознания, но через еще большее осознание. Ça va avoir beaucoup d'avantages. Le premier, c'est de ne pas perdre conscience. И у этого есть много преимуществ. И первое из них в том, что человек не теряет сознание при этом. Parce que l'hypnose attire beaucoup de gens, mais ils ont А, peur de perdre conscience. Потому что на самом деле гипноз привлекает многих людей. Но чего они в этом боятся, так это вот такого ухода из сознания. Et il est dommage de se priver d'un outil aussi performant parce qu'on ne sait pas le faire autrement qu'en s'endormant. И очень жаль, что вот мы лишаем себя такого важного инструмента, как гипноз, потому что его можно применить только через сон. Donc nous allons apprendre une manière de faire de l'hypnose avec exactement tous les avantages de l'hypnose, mais la personne n'aura pas besoin de se laisser aller, de perdre conscience, de faire confiance même à la personne. И мы вот сегодня будем говорить о возможности использования всех преимуществ гипноза и получения всех преимуществ гипноза, но при этом человека не будет уходить из сознания, не будет засыпать, не будет доверяться кому-то или кем-то ведомым. Мгм. Par exemple, en hypnose humaniste, il n'y a pas de langage technique. On en reparlera tout à l'heure. Например, в гуманистическом гипнозе нет технического языка, и мы с вами об этом еще поговорим. Donc il n'y a pas de manipulation ou de suggestion То cachée, есть нет ни манипуляции, ни какого-то скрытого внушения, et le thérapeute est là pour guider.
А терапевт, он сопровождает пациента. Voilà. Alors, vraiment comme un guide à la montagne, cela veut dire qu'il peut aussi expliquer, conseiller. То есть он действительно как проводник в горах, который может объяснить, который может что-то посоветовать. Alors que l'hypnose ordinaire, le thérapeute développe un langage spécial pour faire passer des idées, mais, Тогда, мгм, ну, mais il ne donne pas son vécu personnel. а, а, тогда как при обычном гипнозе специалист, он использует особый язык, mais il ne donne pas son vécu personnel, ça veut dire. Il a fait un langage spécial Мгм. pour ne pas, on appelle ça se projeter, pour ne А, pas donner ses idées à lui, C'est dans le hypnose ordinaire, vous avez dit. en hypnose ordinaire. Мгм. И человек использует определенный язык для того, чтобы не проецировать свои какие-то переживания на пациента. Мгм. Toutefois, le mieux qu'on peut faire, il n'y a que lui qui parle en hypnose Euh, ordinaire. le thérapeute qui parle, oui. Le thérapeute, Mhm. Qui on a parle. beau faire le meilleur langage possible, Mhm. neutre, c'est toujours que le thérapeute qui parle. Donc il reste Мгм. tout le temps une petite influence. Ой. И вот и к чему тогда вот в обычном гипнозе весь этот язык, когда практически на протяжении всего сеанса говорит только сам терапевт, ну, таким образом осуществляя некоторое влияние на пациента. Alors en hypnose humaniste, comme il n'y a pas de langage du tout, technique, il n'y a pas d'influence, mais une relation entre deux êtres humains euh, qui vont partager leur expérience de vie. Il n'y a rien de caché, tout est expliqué. Но в гуманистическом гипнозе нет никакого технического языка, а, нет никакого влияния терапевта на пациента, то есть это чисто человеческие отношения между двумя людьми. Alors pour que ça soit plus concret, on va expliquer un petit peu ce que c'est l'hypnose. И чтобы быть немножечко более конкретным, сейчас я объясню, что такое гипноз. Ben, alors d'abord, il faut savoir que les êtres humains, spontanément, ont toujours cherché à s'entraider en discutant. Прежде всего, нужно помнить, что люди всегда пытались помочь друг другу при помощи речи, обсуждения. Donc il y a très longtemps, plusieurs dizaines de siècles, du temps des philosophes grecs, То есть уже очень много лет назад, несколько десятков веков назад, греческие философы, il est apparu déjà des premiers thérapeutes par la parole, des gens qui savaient soigner avec les mots. в период еще греческих философов уже появились люди, которые могли лечить других людей при помощи речи, разговаривая с ними. C'était il y a presque 27 siècles. Это было приблизительно уже 27 веков назад. Et ces premiers thérapeutes avaient déjà compris que ce qui est important en nous, c'est la conscience. И те самые первые терапевты, они уже понимали, что важным в нас, очень важным у нас является сознание. Et la notion, l'idée d'un inconscient est apparue beaucoup plus longtemps après. Понятие бессознательного появилось гораздо позже. Donc on retrouve les premières traces d'explication sur la conscience, parce qu'on va travailler avec la conscience en hypnose humaniste,
déjà à cette époque. И вот первые следы работы с сознанием, потому что именно с сознанием мы работаем в гуманистическом гипнозе, вот они появились очень-очень-очень давно. Mm. C'est en 1686 que le philosophe Leibniz a commencé à décrire l'inconscient. В 1686 году философ Лейбниц начал описывать бессознательное. Ouais. Donc, très longtemps après les premiers écrits de Pythagore, Platon sur la conscience. То есть уже многие века спустя после письменных свидетельств Пифагора, Платона о сознании. Mm. Donc on a gardé en hypnose humaniste ce très ancien héritage. И в гуманистическом гипнозе мы сохранили вот это очень давнее наследие. L'histoire de l'hypnose véritable commence par contre en 1841 А история настоящего гипноза, она начинается в 1841 году avec James Braid, un chirurgien écossais, с qui Джеймсом a, Брэдом. voilà, qui a donné les fondations, les fondements de l'hypnose comme on la pratique encore aujourd'hui. Джеймсом Брэдом, шотландским хирургом, который вот как раз и основал те вот базы, те основы гипноза, которые практикуют и сегодня. Mais c'était de l'hypnose comme on savait en faire depuis les Grecs, donc en, en endormant les gens, en les séparant dans leur esprit. Но это был тот же гипноз, которым еще владели греки. То есть при помощи усыпления человека, при помощи как бы расщепления его сознания, духа. Et tout à l'heure, on va expliquer qu'est-ce que c'est ce fonctionnement séparé, associé, dissocié. И сейчас мы с вами объясним вот эти два понятия, что это значит разделять, что значит ассоциировать или диссоциировать. Donc, pour l'instant, en 1841, on avait le langage de l'hypnose, les suggestions, même les suggestions cachées de l'hypnose ericksonienne existaient déjà du temps de James Braid. И в 1841 году уже существовало понятие гипноза, понятие таких скрытых внушений, то есть тех внушений, которые скрытых внушений эриксоновских, вот ими уже пользовался Джеймс Mm. Брейд. Мгм. Et c'est Charcot, un neurologue à Paris, qui a commencé à montrer des spectacles avec des patients. И господин Шарко, невролог в Париже, он продолжал показывать спектакли в Париже с Mm. пациентами. Мгм. Comme il existait déjà des spectacles avec les magnétiseurs autrefois, du temps de Mesmer, les Мгм. magnétiseurs. А, монетиза вот тогда уже существовали такие сеансы гипноза во времена Мейснера. Et aujourd'hui, en Europe, en Amérique, il y a un magnétiseur, un hypnotiseur très connu qui donne des Мгм. spectacles et qui se fait appeler encore Mesmer. Мгм. И C'est des сегодня, spectacles d'hypnose. aujourd'hui, vous avez dit, Et même encore à Paris, à la télévision française en ce moment. мгм. И сегодня в Европе даже и в Париже, и на современном телевидении проходят такие вот сеансы гипноза, то есть это спектакли, которые проводит человек тоже по фамилии Мейснер. Alors tout ça a amené les gens à croire que l'hypnose, c'était du spectacle. И все это приводит людей к тому, что они видят, что гипноз это такой спектакль. Pourtant, James Braid, c'est un médecin, Charcot, c'est un médecin, et
toutes les personnes qui ont inventé l'hypnose, ce sont des gens qui soignaient les autres. И между тем Джеймс Брайт врач, Шарко врач, и все те люди, которые практиковали и практикуют гипноз, они а, tous ces gens qui pratiquent l'hypnose, ah d'accord, ah oui, Ce sont des все люди, thérapeutes. oui, oui, je comprends. Все люди, вот, которые практикуют гипноз, это люди, которые помогают людям, лечат людей. Hmm. Comme depuis les Grecs. Как вот с тех греческих времен. Hmm. Donc l'hypnose, c'est vraiment la grand-mère de toutes les formes de psychothérapie ou de coaching. Поэтому гипноз это действительно такая, bon, en français c'est la grand-mère, en russe c'est le masculin, donc c'est un Oui, grand-père, babushka. on peut dire. Oui, дедушка, Dedushka et babushka. дедушка, да. Гипноз, можно сказать, это дедушка современной психотерапии. Во французском языке это бабушка, потому что гипноз женского рода. Вот. Мгм. Et le professeur de médecine Bernheim, qui est français, a inventé le mot psychothérapie pour dire c'est soigner les gens avec l'hypnose. Alors, Мгм. à l'époque, en 1891, Мгм. И, psychothérapie et hypnose, мгм. c'était pareil. Значит, раньше, и вот есть такой французский преподаватель или профессор Бертнайм, который изобрел слово психотерапия, которое означает помогать человеку при помощи гипноза. Mm-mm. Donc, c'est pour ça que c'est vraiment de l'hypnose qu'est sortie la psychanalyse, l'analyse transactionnelle, la gestalt, toutes les formes de psychothérapie. И именно поэтому вот из гипноза родился психоанализ, гештальт-терапия, то есть различные формы терапии, психотерапии, которые существуют сегодня. Aujourd'hui, c'est la PNL, les thérapies brèves. Сегодня это НЛП, короткие виды терапии. Et toutes ces formes d'hypnose travaillent le thérapeute sur les émotions ou l'inconscient de la personne. И все эти виды гипноза– это работа терапевта с эмоциями и сознанием пациента. Et c'est ça qu'on appelle dissocier. И это мы называем диссоциацией. C'est pas moi sur moi, c'est quelqu'un sur moi. То есть это не я воздействую на себя, а кто-то воздействует на меня. Voilà. Alors, on va expliquer qu'est-ce que c'est associer, dissocier. И сейчас мы объясним такие понятия, как ассоциированный и диссоциированный. Donc, le premier qui s'est rendu compte que l'hypnose, c'était séparer les gens, dissocier les gens, c'est le monsieur qui est en photo sur la page là. Мгм. Первый человек, который понял, что гипноз– это такая вот диссоциация человека, это вот тот товарищ, господин, которого вы видите на фотографии, на картиночке. C'est Pierre Janet. Это Пьер Son Жане. Pierre Janet. Mais Мгм. avant lui, même les premiers hypnothérapeutes, avant que l'hypnose existe, avaient déjà compris qu'on travaillait sur l'inconscient. Но до него первые гипнотерапевты, еще до того, как существовал гипноз, они уже поняли, что они работают с бессознательным. C'est quelque chose qui est dans nous, l'inconscient, parce que dedans, il y a une cassure. C'est, ça ne connecte pas entre notre esprit conscient et tout le reste à l'intérieur. Бессознательное– это что-то, что существует внутри нас, и что-то, что создает вот такое разделение, которое не соединяется с нашим внутренним сознанием. Donc sur notre 100%,
de nous, on est conscient que d'un tout petit peu à la surface. Tout le reste, c'est nous, mais pas conscient. Если мы состоим с вами, вот мы являемся собой на 100%, то наше сознание в нас это очень-очень маленький процент, а все остальное, из чего мы состоим, это наше бессознательное. Donc c'était très facile pour les premiers hypnothérapeutes, hypnotiseurs, d'enlever la toute petite conscience qui restait et de faire tomber la personne dans l'inconscient. И вот первым гипнотизером было достаточно легко убрать эту очень-очень маленькую часть сознания, которая в нас есть, и быстренько вот так вот попасть в бессознательное. Et toutes les formes d'hypnose qui existent, sauf l'hypnose humaniste, toutes les formes d'hypnose fonctionnent en, en augmentant la cassure qui fabrique l'inconscient. Все современные виды гипноза, за исключением гуманистического гипноза, они вот как раз и работают над увеличением этого разрыва между сознательным и бессознательным. Comme augmenter notre ratio, notre pourcentage d'être inconscient, ça n'est pas habituel, ça nous met en état modifié de conscience. И поскольку увеличение нашего процента нашего бессознательного это нечто необычное для нас, то это модифицирует, изменяет состояние нашего сознания. Alors, c'est facile de comprendre que si on réduit l'inconscient, on va avoir plus de conscience, c'est aussi inhabituel. И здесь совершенно понятно, если мы будем уменьшать как бы количество нашего бессознательного, то мы будем увеличивать наше сознание. И это тоже необычное состояние. Alors, si on arrive à faire ça, augmenter la conscience ou diminuer l'inconscient, la personne sera aussi en état modifié de conscience, en état d'hypnose. И если нам удается это сделать, то есть увеличить сознательную часть и уменьшить бессознательную, то человек тоже оказывается в измененном состоянии сознания, то есть в состоянии гипноза. Et c'est ça que l'on va appeler être associé, И, plus мгм. connecté à son inconscient. А, и вот это мы будем называть быть ассоциированным, то есть быть более подключенным к своему бессознательному. En théorie, on devrait arriver à effacer tout l'inconscient qui va rester automatique, mais on saura qu'il est là. Donc il sera plus inconscient, il sera automatique. В теории мы должны как бы полностью стереть бессознательное. То есть оно есть, то есть оно становится автоматическим. Оно есть, но оно автоматическое. Et le philosophe Leibniz, je vous ai dit, c'est le premier qui a parlé de l'inconscient. Et И, lui, il en parlait déjà comme ça. Il l'appelait l'automate, comme un pilote и, automatique. мгм. Тот профессор Лейбниц, о котором я вам уже говорил, он называл бессознательное именно так, как автомат, как вот автопилот. Il savait que peut-être maintenant ces choses-là sont cachées dans nous, mais que c'était la nature d'arriver à en prendre conscience. А, Теперь мы знаем, что, наверное, это что-то, что есть в нас, но это что-то такое достаточно естественное, попытаться это все осознать. C'est longtemps après, 200 ans après, qu'on a appelé l'automate l'inconscient. Et on s'est dit que ça resterait caché. Mais c'est pas vrai. И
200 лет спустя вот этот автомат назвали бессознательными. Et sans lui, et la dernière phrase, s'il vous plaît, Olivier. Et en vérité, ce n'est pas vrai. Euh, En hypnose humaniste, on appelle l'inconscient l'automate, en souvenir de Leibniz, parce que nous Мгм, aussi, on croit qu'on peut en prendre conscience. мгм. В гуманистическом гипнозе мы называем бессознательное автоматом, наверное, что не совсем является истиной, поскольку его тоже можно осознать. Donc, en théorie, on devrait arriver à être tout éveillé à l'intérieur, mais en pratique, même un tout petit peu d'éveil, ça nous suffit pour faire la thérapie ou le coaching. В теории это должно быть такое внутреннее глубокое пробуждение, но на практике достаточно просто небольшого пробуждения для того, чтобы уже можно было проводить терапию или коучинг. Alors, on va parler de la différence entre l'hypnose habituelle et l'hypnose humaniste pour encore mieux comprendre. И мы с вами теперь поговорим об отличиях между гуманистическим гипнозом и обычным гипнозом, чтобы еще лучше это все понять. Donc, en hypnose habituelle, donc dissociante, c'est le thérapeute qui parle à la personne qui est endormie. А в обычном гипнозе, то есть диссоциирующем гипнозе, терапевт разговаривает с пациентом или говорит что-то пациенту, который находится в состоянии сна. Au début, on va repérer toutes les petites choses inconscientes et on les amplifie. А, c'est dans le hypnose humaniste? En Humaniste. hypnose habituelle. Гипноз. И в гуманистическом, ой, пардон, в обычном гипнозе, pardon, excusez-moi, в обычном гипнозе, répétez s'il vous plaît la phrase, Olivier. On va repérer les petites choses inconscientes et on les Мгм. augmente. Терапевт находит у пациента такие небольшие бессознательные вещи и пытается их усилить. Мгм. En hypnose humaniste, on fait l'inverse. On repère les petites choses inconscientes et on les fait Мгм. disparaître. Мгм. В гуманистическом гипнозе мы делаем наоборот. Мы находим эти маленькие бессознательные какие-то понятия, бессознательные вещи в человеке, и мы просто их убираем. Par exemple, si la personne a son doigt qui bouge en Например, hypnose если habituelle, у человека в обычном гипнозе движется палец, le thérapeute va dire oh, le doigt bouge, sous-entendu tout seul. терапевт будет говорить, о, смотрите, у вас движется палец, и под этим подразумевается, что он движется сам собой. Et à force d'amplifier les petits mouvements inconscients, la personne va entièrement rentrer dans l'inconscient. И усиливая эти небольшие движения пальцем, да, усиление этих движений приводит к тому, что человек переходит полностью в бессознательное, засыпает. En hypnose humaniste, la personne a son doigt qui bouge involontairement, mais on lui dit oh, tu as bougé ton doigt. В коммунистическом гипнозе у человека движется палец непроизвольно, и мы ему говорим, да, ты двигаешь своим пальцем. C'est une petite prise de conscience, mais on va en mettre plein, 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 plein. Plein, plein, plein de quoi? De petites prises de conscience. Oui, d'accord. Et à force, la Это вот personne такое маленькое va gagner en осознание. conscience. Мгм, мгм. И Ouais. это такое маленькое осознание, которому мы будем добавлять осознание с тем, чтобы человек, обрел полное осознание.
C'est un petit peu comme dans les films américains où le héros s'est fait piquer par une araignée et se met à entendre tout ce qu'il y a autour de lui. Это приблизительно как в американских фильмах, когда человека, ну, укусил какой-то паук, и он начинает вдруг слышать все, что вокруг него происходит. C'est un éveil des sens. Мгм. Non. Да. Ça va? Оливье, Oui? Ça vous va ça? m'entendez? Un éveil des sens? Петр, помогите Ouais. нам, пожалуйста, я ничего не слышу. Donc en hypnose habituelle, le thérapeute endort la personne. Петр, Ah, on m'entend plus. Elena, elle m'entend plus. Alors, est-ce que ça passe là? Hein. Елена, вы не слышите, да, Оливье? Oui, moi j'entends Piotr, mais Elena, elle nous entend pas, je pense. Olivier, excusez-moi, je ne vous ai entendu pendant 3 minutes, je pense. Ah, et là, vous m'entendez là? Ah oui, maintenant je vous entends. Mhm. Formidable. Alors c'est revenu. On reprend? On reprend, oui. Mhm. Alors, en hypnose habituelle, la personne, elle a perdu le contact et elle n'entend plus ce qui se passe autour d'elle. Мгм. В обычном гипнозе человек, он потерял контакт, и он больше не слышит, что происходит вокруг него. Мгм. C'est ce qu'Elena vient de faire. Это то, что сейчас со мной произошло. Ouais. Si on améliore ou on augmente la connexion, on se connecte plus, s'entend mieux à tout Мгм. ce qui est autour de nous. А если мы улучшим и усилим наше подключение, то мы будем, как бы у нас будет лучше связь со всем тем, что нас окружает, и лучше контакт. Мгм. Donc l'hypnose ordinaire fonctionne sur un modèle qui vient de son histoire, qui est médical. Même si on en fait de la thérapie ou du coaching, on répare des choses cassées. М. И вот обычный гипноз, он исторически так сложился, что идет из медицины. И даже если его используют в коучинге, то все равно это медицинский метод. То есть там исправляют то, что было сломано. C'est le thérapeute ou le coach qui intervient sur l'inconscient de la personne. Именно терапевт или коуч, они вмешиваются в бессознательное человека. Il est responsable de ce qu'il fait et И il ne peut traiter que des choses mécaniques ou liées à la structure. И они отвечают за то, что они делают, и они могут работать только с какими-то с механическими вещами или с тем, или со структурой. Donc le sens ou le pourquoi des choses А, importe peu, c'est а, inutile. Поэтому смысл или вопрос почему, он не так важен, он бесполезен в обычном гипнозе. En hypnose humaniste, comme la personne comprend de plus en plus et de plus en plus de choses, А в c'est гуманистическом гипнозе, поскольку человек начинает все больше и больше понимать, un modèle pédagogique, а, initiatique. это такая, получается, педагогическая модель. La personne, par exemple, va parler d'un symbole, son thérapeute lui explique le symbole, et là, elle fait Например, « j'ai человек compris ».
Человек рассказывает о каком-то символе своем, потом терапевт ему объясняет значение этого символа, и у человека происходит такое вот прояснение. Я понял. C'est comme si toutes les choses cachées de son esprit profond s'illuminaient. Это как будто что-то, что было глубоко спрятано у него внутри, вдруг прояснилось. Alors, parfois ou souvent en thérapie, ce ne sont pas de jolies choses à l'intérieur. Иногда, когда мы идем на терапию, не очень-то красивое что-то есть у нас при этом внутри. Donc, le thérapeute va aider, guider la personne pour qu'elle fasse quelque chose pour aller mieux. И терапевт будет проводником человека, он будет вести его для того, чтобы что-то в нем изменилось и стало лучше. Mais ce n'est pas lui qui fait les choses. Il est là comme conseiller. Et c'est la Но, personne qui va le faire. но не терапевт будет проводить эти изменения, он рядом с пациентом только для того, чтобы быть как бы консультантом, советником, а работать будет сам пациент. Voilà. Alors, on va pouvoir aussi s'occuper des choses mécaniques, des problèmes mécaniques comme arrêter de fumer, perdre du poids, le stress, le sommeil. Можно заниматься такими механическими вещами, так лечить механические вещи, как стресс, как курение, как бессонница. Mais s'il y a aussi d'autres choses plus importantes pour la personne, Но если есть что-то еще более важное для человека, on va pouvoir aussi s'en occuper. Des choses de son éducation, de ses sentiments profonds. мы также можем помочь человеку, что-то связанное с его воспитанием, с его чувствами. Par exemple, les loyautés familiales. C'est А, refaire quelque chose dans notre vie que papa et maman ont fait dans leur vie à eux. Это такая как бы семейная преданность, да, то есть мы можем помочь человеку изменить что-то, что его папа или мама, ну, сделали в своих жизнях, и человек остается вот как бы верным своей семье, продолжая какую-то традицию. Et oui, involontairement, évidemment. La А, и, personne va соверш- comprendre и совершенно очевидно, что это происходит непроизвольно, и человек поймет, et on va l'aider à faire que sa vie soit comme elle a décidé et pas obéir à des vieilles choses du passé sans le faire exprès. и мы сможем помочь человеку создавать свою собственную жизнь, жить своей жизнью, а не как бы следовать и не слушаться тех каких-то вещей, которые идут из прошлого. Быть Mm. преданными тем вещам, которые идут из прошлого. Alors je vous résume rapidement qu'est-ce que fait l'hypnose habituelle. Итак, коротко я вам сейчас повторю, чем занимается обычный гипноз. Il y a le langage à apprendre, Итак, technique. есть технический язык, который необходимо выучить. Comme c'est nous qui faisons les choses sur la personne, il y a une responsabilité, il faut faire très attention à ce que l'on fait. И поскольку мы, терапевты, делаем при этом что-то с человеком, то на нас лежит ответственность, мы должны внимательно следить за тем, что мы делаем. Souvent, si c'est de la thérapie, on va retrouver des souvenirs difficiles, donc il y aura des émotions difficiles pour la personne. И часто, если это терапевтический сеанс, то мы встречаемся с эмоциями. И часто бывают эмоции достаточно сложные для пациента. Donc elle peut résister, se crisper, avoir peur. И поэтому пациент, он может сопротивляться, ему может быть страшно. Et on va développer beaucoup de stratégies pour éviter tout ça.
И терапевт при этом должен развивать различные стратегии для того, чтобы всего этого избежать. Alors, c'est malheureusement résoudre des problèmes qu'on aurait pu éviter en pratiquant autrement. К сожалению, вот здесь мы вынуждены разрешать какие-то проблемы, которых бы мы могли избежать, если бы действовали иначе. Et à cause de ces émotions, de devoir faire confiance à la personne, de dévoiler sa vie privée, c'est difficile d'aller faire ça en entreprise, par exemple. А поскольку это связано с эмоциями, с необходимостью как-то а, показать свою личную жизнь, то это невозможно практиковать на предприятии. Mm. Donc en hypnose humaniste, И, в гуманистическом гипнозе pas de langage, pas de manipulation, la personne нет, reste libre, нет никакого языка особого, нет манипуляций, и человек остается свободным. elle gagne en conscience, donc elle То ne есть, perd pas conscience, поскольку человек не теряет сознание, то он выигрывает еще в сознании. et c'est elle qui travaille sur elle comme elle veut et à son rythme. И именно пациент работает с собой так, как он хочет работать, и в своем ритме. Donc c'est parfait pour aller faire du coaching, par exemple. И это отлично для коучинга, например. Ouais. Et comme notre petit esprit conscient n'est quand même pas super développé, il va Но comprendre ce qu'il va trouver sous forme de symboles. вот это наше маленькое сознание, которое, оно не такое, не очень, наверное, развитое, то оно воспринимает все, что с нами происходит, в форме символов. Et finalement, c'est très bien parce que ça respecte la vie privée de la personne. И это оказывается для всех очень хорошо, потому что это уважает личную жизнь человека. Olivier, vous Mais savez, c'est l'heure, ouais. oui, non, non, c'est pas l'heure, tout simplement, il y a un grand écho. Est-ce que vous pouvez mettre les écouteurs? Ah, j'ai pas d'écouteurs là. Нету наушников у Оливье, Петя. Ah ouais. Je Ah sais pas ouais. pourquoi, mais il y a un grand écho, moi. Ah, Et ne nous entend pas bien, je pense. et oui, oui. Mais tiens, rien à faire, on continue. Je suis désolé, j'ai pas d'écouteurs. Ну, к сожалению, вот у Оливье нету наушников. Ouais. Bon, Я не- on continue? Мы можем продолжать, Петя? Ouais? Bon. C'est bon, on y va? Oui, peut-être vous pouvez diminuer le micro, Je peux le son du diminuer micro, le son de micro. un peu, oui. Ah, je vais diminuer les haut-parleurs. Je vais essayer de faire ça. Hop, Les haut-parleurs, peut-être. Mhm. comme ça. Est-ce que ça va mieux Так comme ça? лучше? Ça n'a pas baissé le Так son? лучше? Non, non, le son n'a pas baissé, mais il paraît qu'il y a moins d'écho, je demande à Tata. Ведь так C'est лучше, mieux. нет? Il paraît, oui. Ça va, on continue? D'accord. Мы продолжаем? Да, я увеличила. Можно продолжать? Oui, d'accord, on peut continuer. Bon, très bien. Donc, le langage de l'inconscient, c'est un langage symbolique. То есть язык бессознательного– это символический язык. Ouais. Donc, ça garde la vie privée de la personne, То есть он уважает личную жизнь человека, mais comme on va travailler avec ces symboles, ça va toucher très profondément les émotions quand même.
Но поскольку мы с этими силами будем работать, то, тем не менее, это затрагивает наши эмоции достаточно глубоко. Mhm. Donc euh, il y a beaucoup de choses qu'on va pouvoir faire grâce à ça, avec ces symboles, qu'on И n'aurait pas pu faire благодаря этим силам мы очень много чего можем сделать, en restant dans le monde concret. оставаясь при этом в конкретном мире. La personne va résister de retrouver des vieux souvenirs de son enfance, Человек будет сопротивляться в поиске каких-то воспоминаний детства, mais elle va travailler volontiers sur un gros caillou noir plein de vieilles mousses qu'elle va nettoyer ou faire disparaître. но он охотно будет работать с большим темным камнем, всем поросшим мхом, который он захочет просто, чтобы он исчез. Voilà. Alors, Вот. si vous voulez faire chez vous une expérience, Если вы on va pas хотите, avoir forcément le temps de le faire. если вы хотите провести у себя вот опыт, сейчас у нас, к сожалению, наверное, не хватит времени для того, чтобы это сделать все вместе, Je vous ai donné une recette sur cet а, écran-là. вот сейчас на экране перед вами рецепт. Pour faire de l'hypnose habituelle, on ferme les yeux et on А, va fixer le bout de son nez. Для того, чтобы провести обычный гипноз, закрывают глаза и фиксируют точку на кончике своего носа. Et toute votre ouverture sensorielle va se focaliser sur le bout du nez. И все ваше сенсорное восприятие фокусируется на кончике носа. Et en faisant ça, et je vous invite à essayer, à le faire, И когда вы это делаете, я предлагаю вам попробовать сделать это. vous allez sentir comme votre menton va vouloir aller sur la poitrine. Вы почувствуете, что ваш подбородок, он так захочет опуститься ближе к груди. Les yeux vont avoir tendance à partir à l'envers sans qu'on А, fasse глаз- exprès. Глаза непроизвольно начнут закатываться, Hmm. Et tout va devenir tout noir. и все станет таким очень темным. On va respirer plus fort, Мы involontairement. непроизвольно мы начинаем сильнее, усиленнее дышать, Hmm. On va avoir des petits mouvements inconscients dans les doigts, des petits sursauts, soubresauts. в пальцах начинают возникать такие непроизвольные мелкие движения, даже скачки, можно сказать. Et certaines personnes pourraient même s'endormir de sommeil, Некоторые люди даже могут заснуть настоящим сном, parce que vous serez ailleurs, dans la lune, dans votre imaginaire. потому что вы оказываетесь где-то в другом месте, где-то в облаках, в воображении. Et si quelqu'un était là, il pourrait donner des suggestions et И, vous aider à arrêter de fumer ou perdre du poids, etc. и если кто-то при этом был бы рядом с вами, то он бы мог вам давать какие-то внушения для того, чтобы вы могли бросить курить, похудеть и так далее. Parce qu'alors, c'est comme s'il y avait beaucoup d'inconscient et presque plus de conscience. Потому что в этой ситуации у вас как бы получается очень много бессознательного и практически не остается сознания. Alors on revient bien ici et maintenant, on se réveille bien et on А va теперь, essayer autrement. теперь просыпайтесь хорошенечко, возвращайтесь к нам, и мы попробуем с вами еще один способ. По-другому теперь это сделать. On ferme encore les yeux, Снова закрываем глаза, mais on va imaginer un point très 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 loin devant. но вы представите эту точку где-то далеко-далеко впереди, перед собой. Ça va faire quelque chose dans la tête comme si les frontières s'étaient poussées, ouvertes. И в голове у вас происходит, как будто бы границы, они отодвигаются от вас, они открываются.
notre menton va se redresser Подбородок involontairement непроизвольно поднимается вверх, выпрямляется, et on va respirer plus profondément, on va и être plus attentif aux petits bruits. наше дыхание становится более глубоким, мы более внимательны, прислушиваемся к звукам. Bien sûr, on pourrait le faire les yeux ouverts, Конечно, мы могли бы это сделать и с открытыми глазами. parce qu'une autre différence entre l'hypnose habituelle et l'hypnose humaniste, c'est Потому qu'on что veut y еще rester dans cet état. c'est de On veut rester dans cet état. Потому что еще одна разница между обычным гипнозом и гуманистическим гипнозом в том, что здесь мы хотим остаться в этом состоянии. Et oui, l'hypnotiseur normal va sortir la personne d'hypnose à la fin, mais Обычный, l'hypnotiseur humaniste, il lui dit ouvrez les yeux. гипнотизер в обычном гипнозе в конце пробуждает человека, предлагая ему вернуться сюда, тогда как гипнотизер при гуманистическом гипнозе просто говорит человеку: а теперь откройте глаза. Parce qu'en fait, c'est très agréable et on se sent bien. Потому что на самом деле это очень приятное ощущение, человек чувствует себя хорошо. Et c'est à partir de là, en thérapie ou en coaching, que le travail commence. И вот с этого момента в терапии или в коучинге начинается как раз работа. Alors, pour conclure, je vous ai fait un petit tableau pour expliquer qu'est-ce que vous pouvez apprendre en formation d'hypnose humaniste. И в заключение я вам подготовила такое небольшое сообщение, табличку, что же вы узнаете на семинаре по гуманистическому гипнозу. C'est beaucoup de choses de psychologie, alors qu'en hypnose normale, on n'en fait pas de psychologie. Это будет очень много психологии, тогда как в обычном гипнозе психологии нет. Donc, on va apprendre comment fonctionne l'inconscient, mais avec son langage, les symboles, les archétypes. То есть мы будем учить, мы будем знакомиться с тем, как работает наше бессознательное, но при помощи символов, при помощи архетипов, при помощи своего языка. Voilà, comment ça se fait que notre éducation nous a rendus comme on est aujourd'hui. Как так происходит, что наше воспитание сделало нас такими, какими мы есть сегодня? Et bien sûr, on va aussi apprendre comment la vie fonctionne, la conscience avec une majuscule. И, конечно, мы будем с вами знакомиться с тем, как вообще функционирует жизнь, как функционирует сознание с большой буквы. Et c'est seulement les choses utiles pour aider les autres en thérapie ou en coaching. И это действительно очень такие нужные вещи для того, чтобы помочь другим людям в терапии или в коучинге. Et toute cette vision utile de la vie, elle va nous servir pour faire l'hypnose, les inductions, ça s'appelle induction hypnotique. И все вот эти вот полезные вещи о жизни, они будут служить нам для того, чтобы мы могли проводить гипнотические индукции. On aura des techniques, des protocoles pour soigner les archétypes, donc des choses profondes dans les gens. Мы будем использовать техники, протоколы с тем, чтобы лечить архетипы, то есть глубокие такие ощущения людей. Et d'autres techniques différentes pour le monde de la conscience, de la matrice. И другие различные техники, которые касаются мира сознания, которые касаются матрицы. Comme il n'y a pas de langage technique, les protocoles sont souvent très simples. И поскольку нет определенного технического языка, то протоколы, они все достаточно просты. Et une personne, par exemple, va enlever des acouphènes en 20 minutes.
И у человека можно, например, за 20 минут убрать шум в ушах. Ouais. Ou on va faire une séance pour perdre du poids, et la personne, pendant un mois, sans rien faire d'autre, elle va finir par perdre 5 kilos. Et on a fait Или, qu'une seule например, вы séance. проводите сеанс с тем, чтобы помочь человеку похудеть, и в последующий месяц, не проводя дополнительных сеансов и не делая ничего особенного, человек теряет 5 килограмм, например. Et si on travaille sur les archétypes, ça sera plus long, mais on va chercher à ce que toute la personne évolue dans sa vie, grandisse. А если мы будем работать с архетипами, то эта работа будет более продолжительной, потому что таким образом человек развивается, меняется в своей жизни. Voilà. Par exemple, le sommet de la matrice pour un être humain, c'est Например, ce qu'on va appeler le soi idéal. вершиной матрицы является то, что мы называем идеальным «я». C'est comme s'il y avait un grand nous invisible tout autour de nous, et la surface, le sommet de ce grand nous, c'est le meilleur nous possible. Как если бы вокруг нас мы были таким кем-то очень большим, который существует вокруг нас, и вот вершиной этого меня большого будет как раз я идеал, я идеальный я. Alors, ça serait difficile à en expliquer en quelques mots, mais on explique tout ça dans la formation, et ensuite on А, apprend à y aller. Это сложно объяснить вот так коротко в нескольких словах, но мы будем говорить об этом на семинаре и будем потом учиться с этим работать. Et ça permet de faire beaucoup d'autres choses, comme voyager à travers le temps, par exemple, И это позволяет также делать и много чего другого, например, путешествовать во времени. sans faire de régression. La personne ne régresse pas, elle voyage en restant elle. И при этом не происходит регрессии, то есть регрессия здесь не нужна. Человек путешествует, оставаясь самим собой. Ou en entreprise, on pourrait aider un manager ou un directeur à avoir de meilleures idées ou à être un meilleur leader. Или, например, на предприятии, работая с директорами или с менеджерами, можно помочь им как бы с поиском каких-то лучших идей, либо с тем, чтобы они стали лидерами, настоящими лидерами. On va bien sûr adapter notre pratique à la personne, И, конечно coaching ou же, thérapie. мы адаптируем нашу практику к человеку, будь то коучинг, будь то терапия. Par exemple, on ne parlera jamais de soigner son enfant intérieur dans une entreprise. Например, мы никогда не будем говорить на предприятии о том, что нужно лечить своего внутреннего ребенка. Mais la technique pour se réconcilier avec nos archétypes intérieurs fera beaucoup de bien aux gens en psychothérapie. Но техника, позволяющая примирить нас с нашими внутренними состояниями, она очень поможет людям с нашими внутренними архетипами, очень поможет людям, которые приходят на психотерапию. C'est ce qui fait la richesse de l'hypnose humaniste, le côté subtil ou matériel, yin et yang, И это вот и является такой сильной стороной гуманистического гипноза. Это сторона субтильная и материальная сторона, это инь и ян. et les gens qui ont des pratiques professionnelles déjà pourront même apprendre à pratiquer en humaniste, en associé, ce qu'ils savaient déjà faire. Comme ça, ils auront encore И plus de techniques. люди, которые уже являются профессиональными в этой области, они могут при помощи вот как раз благодаря гуманистическому гипнозу добавить себе еще больше техник в своей работе.
Voilà. Et en conclusion de la conclusion, quelques И points в sur в qu'est-ce que c'est заключение qu'est-ce еще que c'est несколько, l'esprit de la formation? Dans quel несколько esprit on va пунктов pratiquer? о том, в каком духе будет проходить этот семинар и чем мы будем заниматься. C'est un esprit qui est le même pour tous les humanistes de la planète depuis la Renaissance. И это дух, ну, который присущен любому гуманисту нашей планеты еще с эпохи Возрождения. Donc, je ne vais pas parler de tous les points qui sont sur l'écran. Je vous laisse les lire ou en profiter. Я не буду проговаривать все те пункты, которые сейчас вы видите на экране. Вы можете прочитать их самостоятельно. C'est juste pour faire comprendre dans quel état d'esprit on va apprendre. Просто это необходимо для того, чтобы вы могли понять, в каком духе мы будем учиться, будем все это изучать. Et le mieux, avant d'arriver à la formation, c'est d'avoir été lire l'article qui est sur le site И, de конечно, l'académie. хорошо бы перед тем, как вы придете на наш семинар, прочитать статью, которая размещена на сайте Академии. Ссылочка у нас есть вот здесь, вот в диалогах на эту статью. Et selon les possibilités, ben, peut-être on va arriver à faire des MP3 en russe ou un livre, mais ça va venir. Pour l'instant, c'est le début. Ну и, возможно, нам удастся ко времени семинара перевести книгу на русский язык или создать что-то в форме MP3. Donc, je vous remercie. On a été un peu plus long.